Добрый день. Сегодня 8 марта. И я решил переобуться на летнюю резину, так как у меня резина на зимняя на отдельных дисках, летняя тоже на дисках. Я могу это сделать самостоятельно, не прибегая к шиномонтажу. Регион, в котором я проживаю, достаточно теплый, южный, поэтому погода последние несколько недель не может не радовать, а нуля и минуса тем более не обещает. В этом видео я вам покажу, как надо обслуживать свои суппорта, передние и задние, тормозную систему. Но в прошлом видео я вам показывал, как я полностью разбирал задние барабаны, прочищал, смазывал, собирал все обратно. Менял ремкомплект пружин. В этом видео я вам покажу, как обслуживать переднюю тормозную систему. Для этого нам понадобится небольшой набор инструментов, графитная смазка, специальная смазка для суппортов и очиститель тормозов. Автомобиль, еще раз напомню, Ford Transit Connect. Для начала нужно поддомкратить и снять колесо. После того, как мы сняли колесо, нам нужно открутить вот эти направляющие суппорта. Вообще есть два варианта. Или мы снимаем все целиком, откручивая верхний болт, и вот там нижний болт. Но, в принципе, мне тормозной диск снимать не надо, поэтому мне будет достаточно открутить вот эти направляющие. Перед этим нужно снять вот этот вот пыльник, который здесь находится, пластиковый, и снять вот эту скобу, которая держит внешнюю колодку. А также вот в это место, вот сюда мы вставляем отвертку или что-то более мощное, и плавным движением в сторону суппорта мы суппорт аккуратно задвигаем, чтобы мы могли без проблем. Так, перед тем, как откручивать направляющие, вообще раздвигать суппорт, надо обязательно открыть бачок тормозной жидкости, чтобы не создавать лишнего давления. Вот, снял заглушки и откручиваю верхние направляющие. Таким же образом откручиваю нижнюю направляющую и снимаю суппорт. После того, как сняли суппорт, снял колодки, снял направляющие, нам понадобится металлическая щетка для зачистки всех этих фрикционных материалов.
а также смазка для суппорта. Смажем сам суппорт, направляющие, куда входят, и графитовой смазкой смажем посадочные места колодок. Теперь, когда колодки я почистил, колодки у меня еще в норме, вот так выглядит подготовленный уже суппорт для того, чтобы поставить колодки на место. Направляющие я уже смазал, поставил тоже. Белая это смазка для суппортов, а черная это графитовая смазка. А также смазал пятна контакта колодок в скобе. Эту операцию я делаю при каждой переобувке резины с зимы на лето. То есть каждую весну после зимы я прочищаю и слежу за направляющими и за самим тормозным цилиндром. Теперь можно приступать к сборке. Все, сборка произведена. Теперь можно закручивать колесо. Единственное, с чем придется помучиться, это с прижимной пружиной внешней колодки. Так как заводится она не совсем просто, но вам придется потратить пару минут, чтобы приноровиться. Все, теперь будет сборка. Последнее колесо и все. Также не забывайте про свою зимнюю резину. Храните ее в сухом месте, без резких перепадов температур, может в сарае или гараже, в специальных пакетах. И не забывайте ее промывать от всякой грязи. Особенно диск касается с внутренней стороны. Потому что вся вот эта грязь, это я уже его помыл, он уже чистый, она создает дополнительный дисбаланс в колесе. И балансировка вашего колеса может быть уже неверной. Перед тем, как куда-либо ехать, остается прокачать тормоза. И не забудьте закрыть точнее крышку бачка тормозной жидкости. На этом все. Не забывайте следить за своими тормозами, как передними, так и задними.